Всем привет! Меня зовут Алевтина, и я вам сегодня покажу, как я делаю этот камин. В конце видео я расскажу про 3 составляющие, что превратит обычный картонный камин или, приблизит его к настоящему. Так получилось, что изначально у меня было 4 абсолютно разные коробки. Я стала работать с тем, что есть. Для того, чтобы собрать конструкцию по моим размерам, мне пришлось их разобрать и собрать снова по размеру камина. Детали я склеивала клеем ПВА и закрепляла малярным скотчем. Топку собрала отдельно и вставила внутрь конструкции, приклеив по периметру клеем, сделав распорки для лучшего прилегания деталей. Обратите внимание, при склеивании клеем ПВА нужно сушить детали под прессом, так как он на водной основе идет деформация картона. Лучше всего склеивать на полимерный клей или клеем-пистолетом, периодически проверяя ровность всей конструкции. На лицевую часть картона для жесткости я наклеила простые листы белой бумаги. Но если у вас есть картон, то лучше всего укрепить дополнительным слоем картона. И основа камина готова. Для изготовления столешницы и плинтуса основания камина я взяла пенопласт толщиной 5 см и вырезала его так, чтобы столешница и основания были больше по размеру камина с каждой стороны на 5 см, кроме задней стенки. Приклеила их на полимерный клей, который применяется для приклеивания потолочных полистироловых плинтусов. Для того, чтобы клей хорошо схватился, их нужно прижать чем-то тяжелым. Под столешницу я приклеиваю потолочный плинтус с тем же полимерным клеем и фиксирую его малярным скотчем. Следующим этапом идут декоративные молдинги. Верхнюю часть у меня не получилось сделать идеально ровной, поэтому верхний молдинг ложится криво, и смотрится это не очень красиво. По этой причине посередине я сделала декоративный прямоугольный элемент из картона. Пока все сохло, я вырезала маленькие кирпичики из картона размером 12 на 6 см. Клеила я их на клей ПВА, но будет намного проще, если их приклеивать на горячий клей-пистолет. Не нужно будет ждать, пока все высохнет, и меньшая вероятность деформации всей конструкции. Для того, чтобы смягчить края кирпичей и придать им фактуру, сверху приклеиваю бумажные салфетки на клей ПВА. Приклеивать салфетки начинаю с промежутков между кирпичами. Так салфетка не будет рваться и на кирпичах будет появляться фактура за счет образовавшихся складок. Салфетками покрываю на 3 слоя, ими же проклеиваю весь пенопласт. Поверхность между топкой и декоративными молдингами я покрываю раствором Ротбанта. Для смеси из Ротбанта я взяла 1,5 стакана объемом 400 грамм и развела его водой до консистенции сметаны. С помощью шпателя нанесла на камин. Идеально выровнять я не старалась, хотела добиться и имитации натурального камня. После высыхания покрасила камин акриловой эмалью, так как изначально хотела белый камин, но разочаровалась, чувство натуральности исчезло. Для придания объема и фактуры кирпичи и детали, покрытые Ротбантом, я покрасила той же эмалью с добавлением гуаши вместо колера. После всех слоев клея и краски камин окончательно потерял форму. На помощь мне пришел оставшийся пенопласт. Его использовала в качестве распорок с внутренней стороны камина. Для гирлянды вырезала часть кирпичика в топке, благодаря чему образовалась маленькая дверца, в которую я протянула гирлянду. Наполнила топку ветками по форме шалаша. Когда ветки были на месте, и мне не понравился резкий контраст дров и белой топки, решила сымитировать сажу. При помощи простого карандаша я нанесла легкие штрихи и растерла пальцами. Результат не очень понравился, но чувство, что дровишки питаются, убежать осталось. Решением было сделать решетку из меди между молдингами. Для решетки я взяла проволоку толщиной 3 мм для основных деталей и тонкую проволоку для крепления этих деталей. Ее можно купить либо в радиотоварах или на металлорынке. Померила расстояние между молдингами. Прорисовала орнамент решетки в соответствии размеру. При помощи плоскогубцев согнула проволоку по форме эскиза, периодически проверяя соответствие его размеру и рисунку. Когда деталь готова, отрезаем лишнее. Важно оставить 5 см, чтобы потом воткнуть решетку в пенопластовое основание камина. Таким же образом делаем все остальные детали. Когда все детали готовы, скрепляем их между собой при помощи тонкой проволоки.
решетку на место, выравниваем и втыкаем в основание камина. Чтобы закрепить решетку сверху, шилом прокалываю отверстие в камине насквозь. Делаю петельку из тонкой проволоки и, зацепив решетку, просовываю ее в это отверстие. С другой стороны закрепляю проволоку при помощи пуговицы. И вроде камин готов, но ветки, собранные в зимнем лесу, стали неприятно пахнуть, их пришлось выбросить. А глядя на пенопласт, возникало чувство фальшивости. На помощь мне пришла обычная шпаклевка, и я ее нанесла на поверхность всего пенопласта. После высыхания все хорошо отшкурила, пропылесосила, помыла и покрыла акриловым матовым лаком. Взамен лесных веток я взяла березовые дрова, и это оказалось самым лучшим решением. Ну что, камин и готов. Он выглядит очень основательно. Пришло время рассмотреть 3 составляющие, которые сделают ваш фальш-камин почти как настоящий. Первое – это пропорции. На просторах интернета вы нашли те камины, которые вам нравятся. Например, вот такой или вот такой. Ну как же его сделать? Главное у камина это пропорции, то есть соотношение размеров, например, столешницы и портала, высоты и ширины, размер топки и колонн. Берем ширину камина, которую вы хотите сделать. Назовем ее А. Измеряем ширину камина на выбранной вами картинке. Это будет величина А1. Ширину желаемого камина мы делим на ширину камина с картинки, и получается у нас коэффициент. Умножая коэффициент на высоту камина с картинки, назовем ее B1, получаем высоту желаемого камина. Аналогично вычисляем все остальные размеры. Вторая составляющая – это детали. Обратите внимание на детали, какая столешница, какие колонны, какие, например, плинтуса и молдинги. Очень важно, чтобы они сочетались не только по размеру, но и по дизайну и по стилю. Обратите внимание на сам кирпич, какого он размера, как он расположен, какое расстояние между кирпичами. Третья составляющая – это фактура и цвет. Благодаря декоративной штукатурке, ротбанту или шпаклевке можно создать имитацию любой фактуры, например, имитацию дерева, камня или бетона. Пользуясь ротбантом и шпаклевкой, я не старалась нанести его гладко, идеально. Это позволило передать фактуру натурального камня. Цвет настоящего кирпича он никогда не будет однородный, он имеет минимум 3 оттенка. Где-то он будет светлее, а где-то темнее. На этом я с вами прощаюсь. Желаю вам творческих успехов и вдохновляющих идей. Пока-пока!